Всем привет! Сегодня я покажу, как сделать из пластилина замечательную декоративную птичку. Это будет интересно как вам, так и вашим деткам. Для начала нам необходимо нарисовать нашу птичку на картонке. Рисуется она очень просто. Мы намечаем вот так наши крылышки. Затем намечаем, где у нас будет голова, рисуем голову, клюв. Можно шире нарисовать наши крылышки. Здесь мы продолжаем наше тельце и хвостик. В принципе, птичка может быть любой формы. Все зависит от вашей фантазии. Затем мы вырезаем нашу птичку. У нас подготовлены колбаски из пластилина, разноцветные. Я выбрала цвета, которые мне сейчас наиболее нравятся. Вот. Затем мы отщипываем от этой колбаски маленькие кусочки. Чем они меньше, тем будет декоративнее смотреться наша птичка. Делаем много-много маленьких кружочков. Кружочки мы можем делать тремя способами. Просто отщипывая кусочек, мы двумя пальчиками скатываем маленький кружочек. Затем второй способ. Мы можем положить между ладошками наш кружочек и скатать очень даже ровный шарик. Ну и третий способ, всеми известный, по столу. Все эти три способа вы можете показать своим деткам, пользоваться сами. Затем мы выберем цвет, который нам нравится, и залепим голову нашей птички. Я выбрала черный, и неспроста. Многих родителей пугает то, что их ребенок выбирает для творчества черный цвет. Вот. И я хочу сказать таким мамам, чтобы они не пугались, потому что дети с рождения знают, что такое арт-терапия. Они интуитивно высвобождают свои эмоции в творчестве. И негативные эмоции, мы никуда от них не денемся, детей мы от них не спрячем. Он может увидеть что-то по телевизору, что ему не понравится. Он может на улице что-то увидеть или услышать, что вызовет у него негативные какие-то эмоции. И здесь нет ничего страшного, просто нужно будет пообщаться с ребенком по душам, чтобы он знал, что его любят. Вот. Не обязательно, что он вам расскажет обо всем, но он будет знать, что его любят, его поддержат, и он в безопасности. Вот, и пусть рисует себе черным цветом на здоровье. Рисует, лепит. Затем мы сделаем клювик. Маленький глазик. Потом мы начинаем брать кружочки, делать из них лепешки и по одной приклеивать, желательно начать снизу, да, главное начать снизу, потом увидите почему. Мы выкладываем каждую лепешку, также снизу начинаем рядами выкладывать наши лепешки. Накладывая одну на другую.
Таким образом мы выкладываем наше тело, затем крылышки. Вот такая птичка должна получиться у нас. Вот этот эффект чешуйчатости выглядит как перышки, одно на другом. Вот, и за счет этого очень даже красиво смотрится. Затем мы возьмем что-то, зубочистку или карандаш. Вот у меня специальная такая штука есть, приспособление, как раз для таких случаев. Я начинаю просто делать такие точечки. Очень успокаивающее действие на самом деле. Детям это тоже очень интересно делать. Пластилин, в принципе, очень интересный по своему свойству. Вот. Также мы можем сделать на крылышках полосочки ножичком. Тоже очень замечательно получается. Вот такая замечательная птичка у нас получилась. Я еще доделала гребешок и также поставила точечку на глазик. Спасибо за внимание.